Всем привет, дорогие друзья, с вами Андрей Белый на канале Mario Brothers. Так, сейчас у нас появилась необходимость сделать ключ для откручивания гайки храповика на простом моторе Жигулей классики. Конкретно у нас ВАЗ-2106. Нужно открутить храповик. Ключа нет. 38. Довольно-таки редкий, да? Значит, что у нас есть? Есть у нас простой такой зиловский баллонник, от которого мы отпилили вот эту часть. Любую ненужную головку также отпилили. Таким образом мы ее сейчас приварим и любым воротком сможем потом откручивать гайку. А результат покажем позже. Электроды. Так, ну вот что у нас получилось, значит. Вот такая вот чудесная головочка. Возможно, мы ее еще вот так вот подобрежем, чтобы она не была такая глубокая, чтобы радиатор не мешал, значит, подступаться. А может быть и так подойдет. Ну это уже по ситуации. Как говорится, по-русски после сборки обработать напильник. Всем спасибо, кто смотрел, кому полезно было, ставьте лайки. До свидания.